Почему, например, откатные ворота изготавливаются 2-3 дня, а зарабатываешь ты с них 10 тысяч рублей? Но вместе с тем изготовление металлокаркасов лестниц занимает 3-5 дней, но зарабатываешь ты на них 100 тысяч рублей. Почему так происходит? А все очень просто, потому что откатные ворота могут делать все, и откатные ворота, они не требуют никакого замера и индивидуальности в себе, в отличие от лестниц, потому что каждая лестница, она индивидуальна. За 10 лет работы я не встречал ни одну одинаковую лестницу, поэтому из-за того, что невозможно штамповать лестницы по 5, 10, 20 штук, они стоят дороже.